Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте! Нидерланды намерены возобновить поиски останков погибших в авиакатастрофе Боинга 777 в Донецкой области. Об этом сообщил премьер-министр страны Марк Рютте. Для этого голландские специалисты готовы вернуться на место крушения. Однако все зависит от уровня безопасности. Для оценки ситуации в Украину сегодня отправится глава поисковой миссии. Предварительный доклад под катастрофе Боинга Рюте назвал важным, но только очередным шагом в расследовании. Предстоит выяснить причины, приведшие к трагедии и привлечь виновных к ответственности. При этом премьер-министр Нидерландов призвал не делать поспешных выводов и дождаться непровержимых доказательств. Россия должна незамедлительно вывести свои войска и технику с территории Украины. С таким заявлением выступил министр иностранных дел Германии Франк Вальтер Штейнмайер. По его словам, есть договоренности о выводе всех российских подразделений и техники из Украины. Это было одним из условий для прекращения огня и начала мирных переговоров на заседание трехсторонней контактной группы в Минске. Глава немецкого МИД выразил надежду, что Россия всерьез намерена завершить кризис в Украине и не использовать перемирие для наращивания своего присутствия на Донбассе. Постпреды стран ЕС сегодня обсудят расширение секторальных санкций против России. Их принятие было отложено в связи с началом перемирия в Украине. Если Европа решится на новые ограничения, под удар попадут крупнейшие нефтяные компании, а также государственные банки России. Нефтяникам закроют доступ к коротким кредитам и ряду технологий в области добычи ресурса. А пяти крупнейшим госбанкам Федерации ужесточат условия кредитования. Пострадает и обороны комплекс России. Ряду предприятий урежут финансирование и запретят экспортировать продукцию в Евросоюз. Соединенные Штаты рассматривают возможность расширения санкций против финансового, энергетического и оборонного сектора в экономике России. Об этом заявила представитель Госдепартамента США Мари Харф. Она добавила, что сейчас администрация Барака Обамы завершает подготовку новых ограничений в отношении Москвы. При этом Вашингтон тесно взаимодействует с Европейским Союзом. Решение о введении санкций будет принято в зависимости от хода урегулирования ситуации на Донбассе, сообщила Мари Харф. Кроме этого, она добавила, что предварительные выводы совбеза Нидерландов по крушению малазийского Боинга в Донецкой области совпадают с версией. США. Российские военные боевики активизировались в районе Луганска, Лисичанска и Алчевска. Об этом сообщает Дмитрий Тымчук, руководитель группы информационного сопротивления. Кроме этого, для российских оккупационных войск на Донбассе с территории России бензовозами активно завозятся дополнительные горюче-смазочные материалы. Минувшей ночью террористы и российские войска вновь грубо нарушили условия перемирия. Минувшая ночь прошла без потерь среди личного состава сил АТО. Вместе с тем зафиксировано 6 обстрелов позиций блокпостов, которые удерживают наши военные. В частности, с применением артиллерии были обстреляны позиции пехотинцев в районе населенных пунктов Старолапса, Пески, Авдеевка и аэродрома Донецк. Дважды с применением установок ГРАД и артиллерии были обстреляны позиции сил АТО вблизи населенного пункта Тоненькая. В свою очередь вооружение силы Украины продолжают придерживаться договоренностей о прекращении огня. В Мариуполе и населенных пунктах Новозовского и Тельмановского районов с 10 сентября вводится особый режим контроля за перемещением транспорта, сообщают в Горсовете Мариуполя. Въезд в город со всех направлений с 20.00 до 6.00 разрешен только лицам с мариупольской пропиской. Выезд в это время суток будет полностью запрещен. Также ограниченное передвижение колонн автомобилей, инженерной крупногабаритной техники, подъезд и подход к позициям сил АТО, фото и видеосъемка военных объектов. 32 медучреждения на Донбассе полностью выведены из строя, сообщает Всемирная организация здравоохранения. Еще 17 больниц повреждены в результате обстрела, однако продолжают работать. Около 70% медработников региона покинули зону конфликта. Учитывая сложившуюся ситуацию, ВОЗ готовит к поставкам на Донбасс медицинские средства, предназначенные для 340 тысяч человек. Речь идет о лекарствах, вакцинах, хирургических материалах и медоборудовании. Кроме этого, вместе вместе с Украинским Красным Крестом организация разворачивает передвижные медпункты для оказания первой необходимой помощи, в том числе инвалидам. В середине августа ООН представила план поддержки пострадавших на Донбассе на сумму 14 миллионов долларов. За время проведения АТО медицинскую помощь получили более чем две с половиной тысячи раненых. Об этом сообщил директор военно-медицинского департамента Минобороны Украины Виталий Андронатий. Сегодня в больницах лечится 1173 военных. По его словам, все госпитали полностью обеспечены препаратами для лечения раненых в зоне АТО. А вот с медицинским оборудованием некоторые проблемы есть. Оно несколько устарело. Процесс его обновления продолжается. Вместе с тем, специалист Минобороны отметил, что украинских солдат необходимо обеспечить индивидуальными аптечками. На закупку отечественных требуется около 170 миллионов гривен. проводится работа. Сейчас проводится работа, чтобы каждый военнослужащий имел такую аптечку. Это американская аптечка, это стандарт НАТО. В принципе, в этой аптечке есть то же, что и в нашей, но плюс к этому есть лейкопластырь, перчатки и очень хороший американский жгут, который нам также очень нужен. Но он очень дорогой, стоит 26 долларов. В будущем вооруженные силы Украины будут переходить на комплектование такой же, но украинской аптечкой. Сейчас проводится работа, чтобы такие аптечки производились в Украине. Вот такой, то Сейчас проводится работа для того, чтобы эти аптечки вырабатывались в Украине. В Национальном банке работают над созданием института маркетмейкеров. А в этом регулятору помогает специальная миссия МВФ. Новый институт поможет радикально реформировать валютный рынок и минимизировать риски валютных колебаний, считают эксперты. Больше об этом расскажет Роман Кофтун. На валютном рынке вскоре появится институт маркетмейкеров. Национальный банк отберет 15 крупнейших банков, которые будут удерживать котировки валют в узком диапазоне. К работе над созданием маркетмейкеров привлекли специальную миссию Международного валютного фонда. Потому сейчас специально приехала миссия, которую лично я вызвала в главе с Георгиевым которые еще раз обсуждает с нами эту идею, более еще технический ассистент, который к нам приезжает, потому что все равно они хотят утвердить, они хотят понять, почему мы это делаем. Пока же на рынке объемы торгов остаются незначительными, и даже небольшой перекос между спросом и предложением может существенно отражаться на скачках курса. Механизм маркетмейкеров может существенно сгладить эти колебания. Объем рынка, он ну, реально смешной. Да? И сумма в 10-20 миллионов может реально курс загнать как в одну, в другую сторону. Поэтому Национальный банк должен иметь инструменты и раскрывать все карты, на мой взгляд, не обязательно. Намного важнее, чтобы был результат. Намного важнее, чтобы эти все перекосы, которые происходят, Происходит, их было как можно меньше. На снижение объемов торгов повлияли несколько факторов. Во-первых, безусловно, сказывается ситуация на Востоке. Падение промышленного производства привело к снижению экспортных поступлений. А пик сельскохозяйственных продаж еще не наступил. У нас остановилась, как сахимы в Донецке. Потому что у нас остановилась, да нет, сталь. Потому что у нас Метинвест с заводом Ильича производит на 50% меньше продукции, потому что не может, к сожалению, до сих пор подвести каксующиеся угли себе, да, из-за того, что инфраструктура развалена. Снижение объемов торгов банкиры также связывают с введением налога в пенсионный фонд, который уплачивается с 1 апреля в размере полпроцента. Финансисты предлагают его либо отменить, либо перенести на конечного покупателя. Он покупает валюту. Покупаешь валюту, заплати 1%. Но банк, который торгует между собой, если он начинает каждый банк по цепочке добавлять эти полпроцента, вот мы имеем раскачку рынка только на этом. Для увеличения предложения на рынке Национальный банк уже ввел обязательную стопроцентную продажу валютной выручки. Впрочем, некоторые экспортеры умудряются найти схемы, как ее припрятать или придержать. Председатель НБУ Валерия Гонтарева считает, Украине необходим закон о трансферном ценообразовании. Тогда валютная выручка не будет прятаться на заграничных счетах. Вот как я вам скажу, прячется валютная выручка, чтобы вы все поняли. Мы можем искать ее здесь, в банках, но найти мы ее можем только на Швейцарии царских трейдеров, потому что не приняв закон о трансферном ценообразовании, сюда валюту не заводят. Когда ее хотят спрятать валютную выручку, ее в страну не заводят, потому что в стране ее найдет очень такой пыльный национальный банк, который дуже прискиплив его, вывчая контракты. Впрочем, валютное поступление в страну в ближайшее время увеличится после начала сезонных продаж сельскохозяйственной продукции украинскими аграриями. Пик экспорта еще не наступил, но в НБУ призывают быть бдительными. Россия воюет с Украиной не только на Востоке, но и на информационном фронте. Поэтому важно помнить, валютная паника – лучшее оружие агрессора. Роман Ковтун, Даниэль Городецкий, Михаил Чаркин, БТБ. Евросоюз призвал Соединенные Штаты начать экспорт нефти и газа в Европу. С таким заявлением выступил еврокомиссар по торговле Карл де Гюхт. Необходимость таких поставок он объяснил сложной геополитической ситуации в Европе. Экспорт энергоресурсов будет происходить в рамках трансатлантической зоны свободной торговли. Для этого Евросоюз и США должны подписать энергетическое соглашение. Отмена 40-летнего запрета США на экспорт нефти может оказать сильное давление на Россию. Шестой iPhone, умные часы и собственно платежная система. Такие новинки представила миру корпорация Apple. Особый интерес публики, естественно, вызвал новый популярный смартфон. Теперь в двух версиях с разными диагоналями экранов. По сравнению с предыдущей моделью, iPhone 6 стал тоньше, быстрее, а батарея дольше держит заряд. Инженеры Apple на треть увеличили количество пикселей на экране и существенно доработали камеру. Новые смартфоны будут серого, черного, либо золотого. Цветом продажи в США начнутся с 19 сентября. Стоимость стартует от 200 долларов. Ну а далее на БТБ на Анон, Оставайтесь с нами. До встречи. В заседании Кабинета министров примут участие президент Украины, председатель Верховной Рады, главы областных администраций столицы как украинцам пережить зиму. Готовность страны к отопительному сезону за круглым столом обсудят эксперты энергетического сектора. Основные результаты и договоренности саммита НАТО в Уэльсе проанализируют украинские и зарубежные дипломаты и эксперты. 1 сентября исполнилось 75 лет со дня нападения Германии на Польшу, что стало началом Второй мировой войны. С обращением к парламенту выступит президент Польши Бронислав Комаровский. Ежегодный международный финансовый форум Еврофия призван содействовать диалогу между лицами, принимающими решения и лидерами финансовой индустрии в рамках реформ финансового сектора. Министры обороны стран Евросоюза на двухдневном саммите обсудят кризис в Восточной Украине, а также ситуацию в Ираке и Сирии. Встреча носит неформальный характер.